Избранная Духом Божиим от пелен младенческих, блаженная старице Матрона, слепоту и немощь телесную к очищению духовному от Бога приявшая, даром прозрения и чудес обогатилася еси, и венцем нетленным от Господа украсилася еси. Сего ради и мы благодарни венец похвальный приносим Тебе, вопиюще. Радуйся, праведная Мать Матрона, теплая у нас Богу. Ангел во плоти явилась Иси на земли, Матрона блаженная, исполняющая волю Божию, аще Рождество Твое в слепоте телесней бысть, но Господь, умудряя слепцы и любя и праведная, просвети духовней очи Твои, да послужишь и людям, и дела Божии явятся через Тебе». Мы же с любовью вопием Ти таковая. Радуйся от младенчества Богом избранная. Радуйся благодатью Духа Святого от пелен осененная. Радуйся даром чудес из младого обогащенная. Радуйся премудростью от Бога свыше исполненная. Радуйся мысленным очима волю Божию прозирающая. Радуйся слепоствующих умом мудрецов века сего посрамляющая. Радуйся, души заблудшие, Богу приводящая. Радуйся, скорби и печали утоляющая. Радуйся, праведная Мать Матрона. Теплая у нас Богу молитве. Видящие люди иереи, егда крещаши тебя блаженная, чудный столб облачный над главою твоею, и обонявши благоухание велие, дивляхуся, что убо сия отроковица будет, поюще Богу Аллилуйя. Аллилуйя, Аллилуйя. Разум имея просвещенный, иерей Божий Василий позна, яко крещаемое от него сосуд благодати Божией есть, и тя праведная Матрона от роковицы святу нарече, от нашего же усердия приносим ти похвалы сия. Радуйся во свете купели благодатию Святого Духа облаговуханная.
все на персе твои крест запечатлены имевшая. Радуйся, молитвенница, от Бога людям дарованная. Радуйся, священнее угасимая, пред Господем сияющая. Радуйся, даром чудотворения, от Бога прославленная на земли. Радуйся, венцем неувядаемым, от Господа увенчанная на небеси. Радуйся, милости Божия, грешной возвещающая. Радуйся, от источника воды живые, жаждущие напояющая. Радуйся, праведная мать и Матрона, теплая у нас Богу молитвеннице. Силу Божию благодати ощущающий, еще во младенчестве сущий, Матрона блаженная, к иконам святым устремлялась Иси, и чистым сердцем и младенческими усты хвалу Богу возглашала Иси. Аллилуйя! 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 Имущий от Бога дар прозрения из детска, блаженная Мати, сокровенное сердец приходящих к Тебе ведущий, и он им будущее, яко настоящее сказующий, многие люди на путь благочестия направляла еси, тем же прославляющий Бога, умудряющего слепцы, вопием Тебе сице. Радуйся, дивная провидице, радуйся, сокровенных грехов обличительнице, радуйся, помраченной душею, пресветлая наставнице. Радуйся, заблудших милостивая путеводительнице. Радуйся, звезда верным путь указующая. Радуйся, свеще во тьме века сего светящая. Радуйся, единому Богу послужившая. Радуйся, козни дьявольские, благодатью Духа Святого поправшая. Радуйся, праведная мать и Матрона, теплая у нас к Богу молитвеннице. Буря недоумения и смятения о чудесех Твоих в людях развейся, Мати блаженная, идти вразумившу их Господу, дивному во святых Своих, прославиша и восхвалиша Тя, Богу же с благодарением воспеша. Аллилуйя! Аллилуйя! Слышавши люди, мати Матроно, яко помощь в недузях душевных и телесных подаеши, прихождаху к Тебе со упованием, и совет благоприятен и исцеление получивше, благодаряще Бога, воспеваху Тебе. Радуйся, яко болезнующих и страдущих душею приемлеши.
радуйся, яко мир душам скорбящим даруешь. Радуйся в заблуждении сущих разумительнице. Радуйся, благочестия учительнице. Радуйся, печали наших утолительнице. Радуйся, в скорбях утешительнице. Радуйся, благая бессребренице. Радуйся, недуга всяческих безмездная врачевательнице. Радуйся, праведная мать Матрона, теплая волна с Богу молитвеннице. Боготечная звезда воссияла иси, мати блаженная Матрона, во дни лихолетия в Отечестве нашем, яко новая исповедница, иго Христово дерзновенно и безбоязненно через все житие пронесла еси, и благодатию Божию укрепляема, подавала еси неудумевающим в разумление, страждущим о славу, больным исцеление, благодарственно зовущим Богу. Аллилуйя! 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 Видевши мнозеро систе люди чудеса и исцеления, Божию благодатию от Тебе подаваемая, хромым хождение, расслабленным и на одре лежащим исцеление, беснующимся духов злобы отгнание, устремившееся к Тебе, Мати, яко к источнику неисчерпаемому, от негоже испивши обильно, умиленным сердцем возопиша Тебе таковая. Радуйся на путь правый от младенчества призванная. Радуйся, праведница, от Бога нам дарованная. Радуйся, целительница, недуги наши исцеляющая. Радуйся в нуждах нашей скоро помогающая. Радуйся душе полезными советы нас разумляющая. Радуйся недоумение наше скоро разрешающая. Радуйся, духи нечистые, от человека отгоняющая. Радуйся, во всякого зла молитвою Твоею ограждающая. Радуйся, праведная мать Матрона, теплая у нас Богу молитва. Провозвестник святости и праведности жития Твоего, блаженная Мати, явися, святый и праведный отец Иоанн Кронштадтский, егда узретя во храме и наименоватя свою преемницу, та же и осмы стол проси, вси же слышавшисие прославиша Господа, возглашающий ему песнь. Аллилуйя! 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 Аллилуйя!
«Воссия молитвами Твоими, Мати Матроно, свет благодати Божия в сердцах неведущих Бога и грехми многими прогневляющих Его, Ти же, видящие чудеса, Тобою совершаемая, обращахуся ко Господу, ублажающие Тя сице. Радуйся подвиги Твоими, Бога прославляющая. Радуйся славу Божию нам являющая. Радуйся неверная на путь правый наставляющая. Радуйся, грех милоскверненные, молитвами Твоими очищающая. Радуйся, к покаянию нас призывающая. Радуйся, за все благодарите Господа нас вразумляющая. Радуйся, храм Божий, любите нас научающая. Радуйся, во ограду церковную, расточенные овцы собирающая. Радуйся, праведная мать Матрона, теплая о нас Богу молит. Отящи Пресвятую Владычицу нашу Богородицу, достойно ублажите, Мати Матроно, повелела еси людям написать и всечестный образ ее, взыскание погибших именуемый, и в храме Божием веси Твоя водворите, да все взирающие на святый лик Пречистая, со умилением восхвалят ю, Господу же возопьют. Аллилуйя! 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 Новую Тя заступницу, молитвенницу и ходатайцу к Богу дарова Господь, в годину тяжкую людям российским, мнози бо отпадаху от святые церкви, Ты же, Мати, маловерная и заблудшая, наставляла еси словом и делом, являющие дивные чудеса Божия, тем же воспеваем тисице. Радуйся, страны нашей российские, неусыпная печальнице. Радуйся, спасение нашего ходатайце. Радуйся, Бога судьи, праведного умилостивительнице. Радуйся, недужных и обидимых покровительнице. Радуйся, немощных и безнадежных помощнице. Радуйся, противу духов злобы непрестанная воительнице. Радуйся, яко трепещут о князи бессовстиви. Радуйся, яко радуются о тебе ангели и человеки. Радуйся, праведная мать Матрона, теплая о нас Богу молитве. Странно маловерным и неразумным бысть, как ослепорожденное видите и ведите может не точию настоящее, но и будущее,
неведюху бо силы Божия, в немощи человечести совершаемая. Мы же, блаженная Мати, премудрость Божию в Тебе явленную зряще, вопием Богу. Аллилуйя! Аллилуйя! Всяческие досаждения и обиды, изгнание и укорение претерпела Иси, блаженная Мати, не сетующая о сем, но за вся благодарящий Бога, сим же и нас научаешь и терпеливо нести крест свой, Тебе же благохвалите тако. Радуйся в молитве непрестанно пребывавшая. Радуйся духом злобы, постом и молитвою отгнавшая. Радуйся мир благодатный стяжавшая. Радуйся любовью Твоею многое о кресте Тебе спасавшая. Радуйся житием Твоим изрядно людям послужившая. Радуйся и по кончине Твоей людям непрестанно помогающая. Радуйся и ныне нашим прошением тепле внимающая. Радуйся уповающих на помощь Твою не оставляющая. Радуйся, праведная Мать и Матрона, теплая у нас Богу молитва. Всякие скорби и болезни, аще и претерпела Иси, Мати Матроно, непрестанно ведущий брань силами тьмы, обличающий козни и коварства их, и изгоняющий бесы от одержимых, обаче до кончины дней Твоих помогала Иси страждущим, недугующим и скорбящим, присно поющий Богу. Аллилуйя! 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 Ведь и многовещание не возмогут достойно прославить и святое житие Твое и чудеса, силою Божию Тобою творимая, предивная старице. Мы же, хотящие псаломски хвалить и Бога во святых Его, и подвизаем и сердечную любовью, дерзаем петь и Тебе таковая. Радуйся, узкий путь и тесная врата избравшая. Радуйся, добродетельми многими просиявшая. Радуйся, вседленная в житии Твоем отвершая. Радуйся смирением, яко венцем дорогим украшенная. Радуйся евангельски, яко птица небесная на земле пожившая. Радуйся Сыну Божию, не имевшему где главы подклонить и последовавшая. Радуйся ныне во обители Христих веселящаяся. Радуйся и нас грешных молящихся Тебе милостью Твоею не оставляющая.
радуйся, праведная мать и Матрона. Теплая у нас Богу молитвеннице. Спасти хотящи много люди от страданий телесных и душевных недуг. Всенощно пребывала Иси, праведница Божия, в молитве, просяще им помощи и укрепления от Господа нашего Иисуса Христа, поющей Ему «Аллилуйя». «Аллилуйя, аллилуйя! Стена и покров была еси во дни жития Твоего, блаженная Мати, всем к Тебе прибегающим, и по смерти не пристаешь и ходатайствовать и пред Богом о людях, с верою притекающих ко гробу Твоему, тем же убо услыши ныне и нас грешных, скорбьми, болезнями и многими печалями одержимых, и почисти на помощь Твоими молитвами всем к Тебе вопиющим. Радуйся, увидим и скорая предстательница. Радуйся, терпящих лишения утешительница. Радуйся, честного супружества охранение. Радуйся всех во вражде сущих умерение. Радуйся неправо на суд приторных защитительнице. Радуйся и о виновных пред судом земным к Богу милости моя ходатайце. Радуйся лишившихся крова пристанище. Радуйся всех Тебе взывающих заступнице. Радуйся, праведная мать Матрона. Теплая у нас к Богу молитвеннице. Пение ангельское слышала Иси, мати честная Матрона, еще на земле живущей. Научи и нас, недостойных, как оподобает славить и Бога в Троице почитаемого, Отца и Сына и Святаго Духа. Ему же непрестанно воинство небесное велигласно воспевают. Аллилуйя! Аллилуйя! Светозарным светом сияет житие Твое, блаженная Матрона, освещая мрак многосуетного мира сего, и влечет к себе души наша, якода и мы лучею благодати Божией озаримся, и скорбный путь привременной жизни богоугодно пройдем, и Царствие Божие достигнем. Иде же ты, мати, ныне вселилася еси, слышащий глас наш, тебе зовущий. Радуйся, свяще Божия, пресногорящая, радуйся, бисери честные, блистания святыни твоей, нас озаряя. Радуйся, цвете благовонный Духом Святым нас облагоухай. Радуйся,
Явился каменю веры малодушные, благочестие утверждая. Радуйся, звездо пресветлая, правый путь нам указующая. Радуйся, добрая воительница Христова, мечи молитвы демонские полки устрашающая. Радуйся, яко все житие Твое свято и непорочно. Радуйся, яко и смерть Твоя пред Господем честна. Радуйся, праведная мать и Матрона, теплая у нас Богу молитвеннице. Благодать Божию обильно еще от пелен восприяла еси, Мати блаженная, я же выну прибыть с тобою по вся дни жизни, веруем несумненно, яко и по успении твоем благодать сия пребогатно пребывает с тобою. Сего ради припадающе молимся, не лиши и нас, еще странствующих на земли, помощи твоя и заступления, просящий Господа помиловать и всех поющих Ему. Аллилуйя! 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 Поюще многое и дивное Твоя чудеса, Мати Матроно, восхваляем Бога, даровавшего граду Москве и Отечеству нашему во дни безбожия и гонения Тя, непоколебимый столб благочестия и веры. Ныне же, блаженная Мати, благодарным сердцем воспеваем Тебе сице. Радуйся, мир Христов, душе Твоей стяжавшая. Радуйся, сего ради многие люди, о крест Тебе к Богу приведшая. Радуйся, в немощном теле сущи силу Божия благодати показавшая. Радуйся во обретении честных мощей Твоей, Божию милость нам явившая. Радуйся, сонно святых московских, изрядное просветение. Радуйся, града Москвы, преславное украшение. Радуйся, отечество наше, гупристное пред Богом печальнице. Радуйся к покаянию и молитве о земли российской всех призывающая. Радуйся, праведная мать и Матрона, теплая у нас Богу молитвеннице. О, блаженная Мати, услыши ныне воспеваемое Тебе хвалебное пение, и спроси нам у Господа Иисуса Христа грехов оставления, христианские мирные кончины и доброго ответа на страшном судище Его. Да и мы с Тобою сподобимся в селениях райских славите Святую Троицу, вопиюще Аллилуйя! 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 Аллилуйя!
блаженная Мати, услыши ныне воспеваемое Тебе хвалебное пение и испроси нам у Господа Иисуса Христа грехов оставления, христианские мирные кончины и доброго ответа на страшном судище Его, да и мы с Тобою сподобимся в селениях райских славите Святую Троицу, вопиюще Аллилуйя. Аллилуйя, Аллилуйя, Аллилуйя. О блаженная Мати, услыши ныне воспеваемое Тебе хвалебное пение и спроси нам у Господа Иисуса Христа грехов оставления, христианские мирные кончины и доброго ответа на страшном судище Его, да и мы с Тобою сподобимся в селениях райских славите Святую Троицу, вопиюще Аллилуйя. Аллилуйя, Аллилуйя, Аллилуйя. Ангел во плоти явилась Иси на земли, Матрона блаженная, исполняющий волю Божию, аще Рождество Твое в слепоте телесней бысть, но Господь, умудряя слепцы и любя и праведная, просвети духовные очи Твои, да послужишь и людям, и дела Божии явятся через Тебе. Мы же с любовью вопием Ти таковая. Радуйся от младенчества Богом избранная, радуйся благодатью Духа Святого от пелен осененная. Радуйся даром чудес из млада обогащенная. Радуйся премудростью от Бога свыше исполненная. Радуйся мысленным очима волю Божию прозирающая. Радуйся слепоствующих умом мудрецов века сего посрамляющая. Радуйся души заблудшие к Богу приводящая. Радуйся скорби и печали утоляющая. Радуйся, праведная Мати Матрона, терплая у нас Богу молитвеннице. Избранная Духом Божиим от пелен младенческих, блаженная старица Матрона, слепоту и немощь телесную по очищению духовному от Бога приявшая, даром прозрения и чудес обогатилася еси, и венцем нежденным от Господа украсилася еси. Сего ради мы благодарны венец во хвале приносим Ти вопиюще. Радуйся, праведная Мати Матрона, теплая у нас Богу молитвеннице. Ко святей праведней блаженней Матроне помолимся. Святая
блаженная Мати Матрона, моли Бога о нас. О, блаженная Мати Матрона, душею на небеси, пред престолом Божиим предстоящий, телом же на земли почивающий, и данную ти свыше благодатью различные чудеса источающий, призри ныне милостивным твоим оком на ны грешные, в скорбях, болезнях и греховных искушениях дни своя иждивающая, утешены отчаянные, исцели недуги наши лютые, от Бога нам по грехам нашим попущаемые, избави нас от многих бед и обстояний, умоли Господа нашего Иисуса Христа, простите нам вся наша согрешения, беззакония и грехопадения. Ими же мы от юности нашей, даже до настоящего дня и часа согрешихом, да твоими молитвами, получивши благодать и велию милость, прославим в Троице единого Бога, Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно, и во веки веков.